Всем привет! Пришел Volvo XC90 с посторонними шумами в районе приводного ремня. Также, заглянув туда, в районе компрессора кондиционера валялись какие-то непонятные ошметки и стоит запах горелого. Этот запах мне довольно знаком. Так пахнет сгоревшая муфта компрессора кондиционера. Я оттянул подкрылку, вот что я увидел. Развалился компрессор, точнее шкив компрессора кондиционера. Как все это дело еще стоит на машине и как это все не разлетелось, большой вопрос. И большое везение, потому что здесь привод ГРМ ремень, а при обрыве приводного ремня он часто попадает под ГРМ и происходят всякие неприятные вещи.